Михаилу поделиться посланием. Давайте поприветствуем Михаила, нашего прекрасного переводчика сегодня. Пожалуйста, это ваше место сегодня. Команда. Так, как мы... Да, наверное, микрофон сюда Такой или... микрофончик. Вам удобно будет? Да. Мгм. Удобно. Буквально два слова скажу о том, кто я и что за служение я представляю. Me voy a presentar en unas cuantas palabras quién soy. Как Николай сказал, меня зовут Михаил. Me llamo Mijael. Я являюсь национальным директором служения, которое называется «Возлюби Израиль». Y yo soy el director general de una misión que se llama Ama a Israel. Руководит этим служением профессор мессианский раввин Барух Корман. Hay un director general que se llama Rabin, este nombre, Барух Корман. Baruch Korman. Основная часть нашего служения, или, скажем, большая часть нашего служения, это библейские видеоуроки. La gran parte de nuestra misión son lecciones bíblicas, video lecciones bíblicas. Наш основной канал на YouTube уже больше 500 000 подписчиков. Tenemos nuestro canal en YouTube y ya tenemos como 500,000 de suscriptores. И там на разных языках, уже около 30 языков, я точно не знаю сколько. Y hay mucha gente que nos sigue, son más o menos en 30 diferentes idiomas. Кстати, и на испанском тоже есть. En español también. И в основном практически все наши уроки, которые выходят на этом канале, это та или иная книга Библии, глава за главой, стих за стихом. Y todas nuestras lecciones están dedicadas a diferentes libros de la Biblia, diferentes capítulos, versículo por versículo. И однажды мы вели переговоры с одним христианским каналом русскоязычным по поводу уроков Баруха на этом канале. Y una vez nosotros teníamos como una conversación de otro canal, con el otro canal, para poder llevar a cabo estas lecciones en su canal. И представитель канала меня спросил, El presentador de este canal me ha preguntado, а почему у вас получается, а у других нет? y me ha preguntado, ¿por qué vosotros tenéis éxito y otros no tienen el mismo éxito? Ну, знаете, у нас нет уроков, когда мы говорим, мы исцелим, или мы вот чудо какое-то сейчас делаем. У нас такого нет. Мы просто Библию изучаем. Nosotros solo leemos la Biblia, estudiamos la Biblia, no decimos que ahora vamos a sanar a alguien, ahora vamos a hacer un milagro. И, ну, казалось бы, любой, в принципе, может так взять Библию, изучать, вникать и делать такие видео. Parece que cualquier persona podría hacer lo que hacemos nosotros, estudiar la Biblia, explicar la Biblia. И на тот момент я, в общем, даже не нашел, что и сказать этому представителю канала. Я, ну... En aquel momento no supe qué decir al presentador de aquel otro canal. Ну, может, мы по-другому как-то на какие-то вещи смотрим. Это так и есть. Да? Puede que nosotros tengamos otro punto de vista sobre los mismos asuntos. Но потом, размышляя, я пришел к интересной мысли. Pero luego, pensando, llegué a una opinión interesante. Помните, Шауль пишет в послании к римлянам, что если от падения Израиля было благословение для язычников, то тем более полнота Израиля. Сможете? Si os acordáis, apóstol Pablo nos dice en su epístola a Romanos que si los judíos se apartaron por un tiempo y este tiempo era la bendición para nosotros gentiles, cuanto más si los judíos se convierten y llegan a la plenitud, que será mucho más grande la bendición. И очень часто, толкуя этот текст, люди ограничиваются тем, что Израиль дал этому миру Иешуа. Y muchos, los que estudian la Biblia e intentan interpretarla, dicen que solo hay que agradecer a Israel por Yeshua. Но это ошибка. Pero es un error.
Потому что полнота Израиля porque la plenitud de Israel – это механизм, с помощью которого Бог благословляет этот мир. es un mecanismo a través del cual el Señor bendice a todo este mundo. И вот сегодня я говорю, что когда в Израиле, таких людей становится все больше и больше, появляются людей, которые, как бы, находясь в иудаизме, верят в Иисуса, Y ahora, en este tiempo, que hay cada vez más gente que son, siendo judíos, creen en Cristo, им открывается эта возможность нести вот эту полноту. ellos tienen Другим. esta oportunidad de llevar esta plenitud a los otros. И, наверное, если бы меня сегодня спросили, а в чем смысл, почему у вас получается то, чего не получается у других, Y si me hubieran preguntado hoy cuál es el secreto de nuestro éxito, porque nosotros lo que hacemos nos sale bien, я бы сказал об этом. yo les hubiera dicho esto. И в этом, как мы вчера там кушали и говорили, один из признаков возвращения Мессии на землю. Y esto es una de las señales de que Mesías ya está por regresar. Где все началось, Donde там ha все empezado и todo, закончится. allí va a acabar todo. Как пастор прочитал, из Сиона Como выходит nos ha закон, leído el pastor antes, desde Sion empezó todo и Иерусалим станет центром y мировым. Jerusalén va a ser el centro mundial. Но теперь к тому материалу, который я приготовил вот для нашего сегодняшнего Y изучения. ahora voy a dedicarme al material que yo he preparado para hoy. Как я и сказал, у нас на канале в основном уроки Библия, глава за главой, стих за стихом. Como os he dicho antes, que en nuestro canal estamos estudiando Biblia capítulo por capítulo, versículo por versículo. Наше второе служение – это конференции, которые мы проводим по всему миру. Y luego también hacemos las conferencias por todo el mundo. И на этих конференциях мы уже имеем возможность изучать какую-то тему. Y en estas conferencias ya nos podemos dedicar a escudriñar un tema exacto. И вот сегодня первая задача, которая перед нами стоит, Y primero, el objetivo que tenemos hoy, мы будем читать о жизни Иисуса Христа vamos a leer sobre la vida de Jesús и видеть в нем y vamos a ver еврея, en él judío, учителя раввина maestro, rabí, и очень строгого исполнителя иудейских законов. y que él seguía todas las leyes judías. Не всегда это видно даже для людей, которые читают, No siempre se ve a la primera vista las personas que leen, но мы увидим. pero nosotros lo vamos a ver. Но прежде у меня есть вопросы. Pero antes tengo unas preguntas. Это не экзамен какой-то или еще Esto no es что-нибудь в un этом роде. examen. Я просто, поскольку не знаю аудиторию, приготовил несколько вопросов, которые задаю, чтобы понять, на каком уровне я буду дальше рассуждать. Sí, como no os conozco, entonces voy a hacer unas preguntas para saber dónde estoy y cómo me voy a mover. И вот первый вопрос. La primera pregunta, Сколько в календарном году суббот? ¿cuántos sábados tenemos en un año? 50 в армии служили, да? Субботы считали там, я помню, считал, да. Ha ido a la mili y sabe Неправильный cuántos ответ. sábados hay, por eso ha ido contando los sábados. No, no es una respuesta correcta. Есть еще идеи? ¿Tenéis más opciones? Намек маленький. По Библии сколько таких? Pero según la Biblia, ¿cuántos sábados hay en un año? Не можете. Хорошо, мы к этому вернемся. Bueno, Я сейчас luego не vamos буду a давать regresar a ответ на esta этот вопрос, pregunta. мы к этому вернемся. Еще один вопрос. Otra pregunta. После того, как Иешуа вышел на служение, Después de que Yeshua empezó su ministerio, где он жил? ¿dónde vivía? Пастор, выручай. Los pastores, ayudadme. Где жил Иешуа ¿Dónde с момента vivía своего выхода Иешуа на служение? desde que empezó su ministerio? Есть, в принципе, вы правы, но есть одна точка, в которую он все время возвращается. Que hay un punto de referencia donde él siempre regresaba. Правильно,
А где находился дом Петра? Кто сказал? Pastor. Capernaum, pastor, muy bien. А вот чуть посложнее уже тогда будет. Entonces, una pregunta más complicada. А почему ¿Por qué? именно Капернаум? ¿Por qué Capernaum? Это где он родился, его родина. Нет, он родился в Вифлееме, жил в Назарете. Капернаум нет. No, no, dice que Пророк не выходил из Капернаума. Нет, это не про Капернаум сказано пророчество. Что? Исполнение пророчества, народ взящего веру и свет. Да, только там намного все тоньше. hay muchos, bueno, hay más detalles. Есть пророчество, которое говорит о том, Hay profecías que nos dicen, что... И там несколько географических признаков в этом y пророчестве. hay diferentes puntos de referencia. Колено Завулонова, колено Нафалимова, Que son de diferentes tribus, дорога Приморская, que el camino cerca del mar, Галилея, Galilea, свет воссияет. que habrá la luz que vendrá de Когда в Galilea. древности люди собрали эти географические точки воедино, признаки воедино, Cuando la gente ha podido reunir todos estos puntos en un solo punto de referencia, получилось одно конкретное место на карте. han podido encontrar un sitio, un solo sitio en el mapa. И на этом месте было построено селение. Y allí edificaron un pueblo. Знаете, как Капернаум переводится? ¿Sabéis cómo se traduce Capernaum? Кфар Нахум, деревня утешения. Que es un pueblo de consuelo, donde tú puedes encontrar el consuelo. Или можно перевести деревня утешителя. O un pueblo del consolador. Почему? Por Потому qué? что Мессия на страницах пророков называется утешителем. Porque Mesías se llama como consolador. И те люди, которые жаждали встречи с Мессией в те годы, Y la gente que se quería encontrar con el Mesías, они, зная это пророчество, приходили в Капернаум. ellos sabiendo esta profecía venían al Capernaum. И куда же было еще идти Машиху, если не туда, где его ждут? Y donde más tenía que ir el Mesías, sino en el sitio donde le estaban esperando. Именно поэтому вы посмотрите вот его хождение. Придет в Иерусалим там на праздник, обратно в Капернаум, сходит туда-то и опять в Капернаум приходит. Si nos fijamos, él de vez en cuando iba a Jerusalén a celebrar unas fiestas, pero luego regresaba a Capernaum y siempre así. Окей, с вопросами закончили. Hemos acabado las preguntas А сейчас шутка. y ahora una broma. К одному раввину A un rabí приходит два человека судиться друг с другом. vienen dos personas que tienen un desacuerdo. Говорят, рассуди, Ребе. Le preguntan, ayúdanos, rabí, que tenemos este problema. Один говорит, вот так, вот так, вот так, он виноват. Uno dice, este tiene la culpa porque así, así. Второй говорит, вот так, вот так, вот так, тот виноват. Pero el otro dice, no, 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 el otro tiene la culpa porque por este y por el otro motivo. Раввин первому сказал, ты прав. Al primero rabí ha dicho, sí, tú tienes la razón. Второму сказал, ты прав. Y al otro ha dicho, tú también tienes la razón. Подошла жена и сказала, Абрашам, ну ты и тому сказал, что он прав, и этому сказал, что он прав. Он говорит, и ты права. Y luego ha venido la mujer y ha dicho, ¿cómo es eso? Que tú al uno le has dicho que tiene la razón y al otro también le has dicho que tiene la razón. Y él ha dicho, bueno, tú también tienes la razón, a la mujer. В этой шутке скрывается глубокая идея еврейского мировоззрения. En este broma se refleja como una idea profunda del
de los judíos, она не способна поместиться в мозг европейца. nosotros los que vivimos en Europa no lo podemos entender con nuestra mente. Я много лет себя заставляю так думать, но у меня редко это получается. Ya pasan muchos años que yo siempre me obligo a pensar así, pero no siempre me sale. Может быть 3 правды. Pueden haber 3 verdades. И это не противоречит друг другу. Y estas verdades no se contradicen. Запомните эту мысль, мы к ней еще вернемся, когда будем про Писание говорить. Quiero que os quedéis con este pensamiento, luego vamos a regresar. Ну и вторая шутка. Y otra broma, Вы знаете, что у евреев нету совести? sabéis que los judíos no tienen remordimiento de conciencia. Знаете? ¿Sabéis? На страницах Торы нету слова совесть. En Torah no hay В Писании conciencia, нету no слова hay совесть. palabra conciencia. Это не шутка. No es broma. Dice. Да, потому что вы точно запомните теперь это. Y ahora os vais a fijar cada vez que leéis. Вы знаете, что есть в русском языке такое слово хохма? En ruso hay una palabra jochma que quiere decir un chiste muy gracioso. А вы знаете, что это слово значит на еврейском? Pero en hebreo hay un significado de esta palabra. Это значит мудрость. Eso quiere decir sabiduría. Очень многие мудрости передавались в шутках, потому что человек точно запомнит. Porque muchas cosas sabias se traspasaban con las bromas, porque así con la broma seguro que se te va a quedar la idea. Так почему в еврейском языке нету слова совесть? Entonces, ¿por qué en el hebreo no hay esta palabra, conciencia? Потому что если человек живет по заповеди, Porque si la persona cumple los mandamientos, совесть ему не нужна. no necesita conciencia. Поэтому ее нет в Библии. Por eso no hay esta palabra en la Там есть, Biblia, простите, в Ветхом Завете, да, там, en el Antiguo Testamento, perdón. да. Она не нужна, там есть заповеди. Живи по заповеди, и тебе не нужна совесть. Porque si tú cumples todos los mandamientos, ya no vas a tener remordimiento. Ну, а теперь к жизни Иешуа. Y ahora vamos Я a понял, на hablar каком de мы la уровне vida находимся. de Yeshua. Да, и понял, как дальше вести разговор. Да. Ahora ya sé cómo tengo que seguir. Сегодня мы с вами привыкли к тому, что обучение происходит вот так, как мы сейчас с вами это делаем. Nosotros estamos acostumbrados que todo el proceso de enseñanza tiene que pasar así como estamos sentados ahora. Это академическая форма обучения. Es una forma académica de enseñanza, Профессор преподает, o el profesor enseña, студенты слушают, los estudiantes escuchan а дальше пошли жить каждой своей жизнью. y luego cada uno va y vive su propia vida. Как учились в древности? Pero ¿cómo aprendían antes? Тора пишет, Torah nos dice, отец el должен padre, научить своего сына. el padre tiene que enseñar a su propio hijo. Сын все время живет с ним. El hijo siempre está con el padre Он видит, как папа себя ведет. y él ve cómo el padre se comporta. Он видит, когда его слова расходятся с делами. Y él ve cuando el padre dice una cosa pero hace otra cosa. И он будет поступать так же, как поступал его отец. Entonces él va a imitar al padre y va a comportarse de la misma manera que el padre. Что мы с вами знаем о религиозной жизни родителей Иешуа? ¿Qué es lo que nosotros sabemos de la vida religiosa de los padres de Yeshua? Que ellos visitaban Jerusalén. То есть есть por las признаки fiestas. того, что это были религиозные люди. Ellos Да. А Tenían вспомните temor вот de этот Dios. момент, что когда к Иосифу cuando a José приходит ангел и говорит, viene el что ángel y le dice его невинная жена que su mujer беременная, que no ha conocido al hombre está embarazada, он мог спокойно абсолютно él, предать ее суду. él podría llevarla al juicio tranquilamente. А почему он этого не сделал? Pero ¿por qué no ha hecho?
ангела послушался, ну, ha ну, escuchado да. al ángel, Нет, no. знаете, есть такое выражение, Hay una expresión, сейчас я переведу с еврейского, voy a traducir del Em, hebreo, милостивый праведник. que es un justo que hace misericordia. Трудно, да? Ну, я перевела. Да. И почему? Потому что это, вот знаете, это человек, который сверх, Que es un justo misericordioso. который ударили по левой щеке, он подставит правую. Cuando le dan un golpe en una Не mejilla, va потому, что, a poner otra. не потому что так кто-то сказал, No porque alguien lo dice, а потому что он по-другому не умеет. porque él no sabe actuar de otra manera. И вот Иосиф демонстрирует свое поведение Y José nos demuestra su comportamiento как вот такой сверхправедник. como un justo misericordioso. Он думал, ну, по-человечески, отпустить ее, ну, что там, да? Él pensaba como un hombre, vale, la voy a dejar ir Не придавая огласки, чтобы без суда. Ну, para que зачем? nadie se entere, Девочка молодая совсем. sin ningún juicio, es una chica joven. Ангел ему говорит, нет. Pero Ángel le dice, no, Это no благословение. hagas eso, es una bendición. И у него даже мозг не может уже подумать по-другому. E incluso su mente ya no puede Он pensar ее de otra принимает. manera y él la acepta. Теперь обратите внимание на то, что мы с вами читаем в Евангелии от Луки, 2 глава, 21 и 23 стихи. Evangelio de Luqui. Ahora miramos en Lucas, capítulo 2, versículo 20, desde el 21 hasta el 23. Я сначала по-русски, да, Мгм, прочитаю? да-да. Мгм. По прошествию 8 дней, когда надлежало обрезать младенца, дали ему имя Иисус, нареченное ангелом прежде зачатия его в чреве. А когда исполнились дни очищения по закону Моисеева, принесли его в Иерусалим, чтобы представить пред Господа, как написано в законе Господнем, чтобы всякий младенец мужского пола, развязающий ложе сна, был посвящен Господу. Cumplidos los 8 días para circuncidar al niño, le pusieron por nombre Jesús, el cual le había sido puesto por el ángel antes de que fuese concebido. Y cuando se cumplieron los días de la purificación de ellos, conforme a la ley de Moisés, le trajeron a Jerusalén para presentarle al Señor. Como está escrito en la ley del Señor, todo varón que abriere la matriz será llamado santo al Señor. То есть вы понимаете, ¿Entendéis? его это еще не он сам делает, да? Это его родители это делают. Esto lo hacen sus padres. Él no No. lo hace solo. На 8-й день обрезали, El 8 как положено. al 8º día le circuncidaron, como tenía que ser por la ley. Для них заповедь важна. Es importante el mandamiento para ellos. По окончанию дней очищения, вы знаете, там по закону женщина дни очищения, приносят его в Иерусалим. Y cuando se cumplieron los días de la purificación, lo trajeron a Jerusalén. Он первенец, он должен быть представлен пред Господом. Él es primogénito, entonces tenía que estar presentado delante del Señor. Дорогие мои, очень многие этого вообще не делали. Y mucha gente no lo hacía. Я тут недавно, ну, не недавно, неважно, как-то столкнулся с тем, что в те времена En aquellos tiempos были люди, había которые gente сознательно отворачивались от заповедей Божьих. que ellos incumplían los mandamientos a propósito. Знаете, что на Олимпийских играх вот в те времена En los tiempos antiguos, en los Juegos Olímpicos, спортсмены, например, бегуны, бегали голыми. los deportistas, por ejemplo, atletas, los que corrían, ellos corrían desnudos. Так вот, у еврейских атлетов практиковалось антиобрезание. Entonces, en los atletas judíos, ellos tenían un principio que era contra circuncisión. Я не знаю, как это делается. No Это sé надо бы cómo lo врачей hacían, спросить. Но они делали это. Они хотели отказывались от еврейского образа жизни в пользу греческого образа жизни. ellos entonces no querían llevar la vida como judíos, ya querían llevar la vida como griegos.
А родители Иешуа pero los padres de Yeshua воспитывают его в глубочайшем понимании библейских заповедей. entonces le educan que él conozca muy bien todos los mandamientos del С Señor. рождения, он же еще не ходить, ничего сам делать не может, его родители это делают. Desde nacimiento y luego seguían haciendo cuando era pequeño. Евангелие от Луки, 2 глава, 42 стих. El mismo capítulo, pero versículo 42. И когда он был 12 лет, пришли они также по обычаю в Иерусалим на праздник. Y cuando tuvo 12 años, subieron a Jerusalén conforme a la costumbre de la fiesta. Ну, по обычаю, то есть для них это было обычное дело. Esto ya era costumbre para ellos, era una cosa común. Он приходит на праздник. Él viene a la fiesta. А вот почему Писание подчеркивает, что ему было 12 лет? ¿Y por qué remarcan que él tenía 12 años? Идея. На бармицу. Хорошая идея бар-мицва, сложность. Мы не знаем, когда эта традиция зародилась. Очень многие говорят, что позже намного. Но в ту сторону. Entonces ellos dicen, como los judíos a la edad de 12 años ya llegaban a una edad como, sí, reconocimiento. Sí, eso. Pero no sabemos cuándo aceptaron esta ley. Entonces no nos podemos basar en esta ley. Сегодня, когда мальчик проходит бар-мицву, Hoy en día, cuando un chico joven pasa por esta bar mitzvah, он получает возможность для чтения свитков Торы. entonces él ya tiene derecho para ir a leer las escrituras. Мы не знаем точно, как это было вот в те времена, когда Иисус был. No sabemos cómo funcionaba en los tiempos de Jesús, Но очень похоже, pero se parece mucho что начиная с 12 лет он стал обязан приносить жертву в храме. Creo que a partir de los 12 años él ya estaba obligado a llevar los sacrificios al templo. 3 раза в год по закону Моисея нужно явиться в храм, 3 veces al año, según la ley de Moisés, se tenían que presentar en el templo чтобы принести жертву. para traer los sacrificios. Песах, La primera Pesaj, Пятидесятница luego el día de Pentecostés и праздник постановления Кущи. y la fiesta de tabernáculos. И мы еще увидим, как Иисус на эти праздники приходит, ну Y чуть luego позже. veremos cómo Jesús viene a estas fiestas. И обратите внимание, какое интересное развитие это событие имеет. Y quiero que os fijéis cómo pasa este evento. Я напомню, чтобы мне все подряд не читать, что после этого они пошли домой, по дороге хватились, Иисуса нет. Sí, que ellos salieron del templo y por el camino ya iban de regreso y se fijaron que Jesús no estaba con ellos. Стали искать, Empezaron a buscarle пока не вернулись в храм. hasta que regresaron al templo А он там сидит и с учителями y разговаривает. él estaba sentado allí hablando con los maestros. И мы с вами читаем такие слова. Y leemos esta cita. 46-47 стих в той же 2 главе. Ujú. Через 3 дня нашли его в храме, сидящего среди учителей, слушающего их и спрашивающего их. И все слушавшие его дивились разуму и ответам его. Y aconteció que 3 días después le hallaron en el templo, sentado en medio de los doctores de la ley, oyéndolos y preguntándoles. Y todos los que le oían se maravillaban de su inteligencia y de sus respuestas. И я не буду здесь рассуждать, почему они удивлялись, это понятно. Y yo no voy a extenderme aquí porque se maravillaban, Но, pero обратите внимание, fijaos, они с ним разговаривали. ellos estaban hablando con él, los maestros.
Вот я приду сейчас в любую церковь Imaginaros si yo ahora vengo a una iglesia и скажу: пастор, иди-ка сюда, я с тобой поговорить хочу. y voy a venir así a un pastor y le voy a decir, pastor, ven aquí, quiero hablar contigo. Ну, очень многие скажут: послушаем тебя об этом в другой раз. Muchos me dirán, no, otro día ya te escucharemos. Да? А это храм! Este era en medio del templo, Там лучшие раввины. que estaban los mejores rabís sentados allí, Там священники. los sacerdotes. Там мудрость такая, перед которой только склонить голову можно. Que había mucha sabiduría allí, solo te podías allí inclinar la cabeza, escuchar y ya está. А они с мальчиком Y разговаривали. ellos tenían conversación con un niño de 12-летний. 12 años. Знаете, о чем это на самом деле говорит? ¿Sabéis qué quiere decir esto? Они его знали. Le conocían. А почему они его ¿Y por знали? qué le conocían? А потому что они там постоянно с родителями. Porque estaban allí siempre con los С padres. самого раннего его возраста. Desde su niñez, él ya estaba allí con sus padres. В те времена был вполне законный выход из ситуации. En aquellos tiempos, sí, había como una salida legal de esta situación. Например, нужно принести жертву Por ejemplo, tienes que hacer un sacrificio, на праздник hacer una ofrenda. Пятидесятницы. Por ejemplo, la fiesta de Pentecostés. Далекая деревня типа Назарета. Un pueblo lejano como Nazaret Собирают деньги, reúnen dinero, выбирают почетных людей, eligen unas Одного, personas двух. de honor, una o dos personas, дают им деньги. les dan dinero a estas personas И этот уважаемый человек или несколько человек приходят в храм и Yes. по числу мужчин покупают жертву. Entonces estas personas vienen al templo y según los hombres que están en el pueblo, ellos compran esta ofrenda. Это был абсолютно законный выход из ситуации. Esta sería una solución de problema, una solución legal y Ну вы correcta. представляете, во времена Иисуса больше половины всех евреев жили вообще за пределами Израиля. Que muchos judíos vivían fuera de Israel en aquellos tiempos de Yeshua. Некоторые, подобные Павлу, приезжали на Песах и оставались аж до Пятидесятницы. там. Algunos venían en la fiesta de Pesach y luego se quedaban y esperaban otra fiesta de Ну, просто не Pentecostés. успеваешь туда и обратно Porque no вернуться. tenían tiempo de regresar y luego volver de nuevo. Но вполне... Что говорите? Пока поздороваешься со всеми. Да, пока поздороваешься. Mientras saludas a todos, ya se te cae encima otra fiesta. Да. Вот. И поэтому, находили вот такие выходы, да? Количество мужчин, количество Buscaban жертв. una solución así. Depende de los hombres que hay en el pueblo, así por este importe compraban allí los animales para hacer sacrificios. И тот факт, что они сами с мамой, Pero el hecho, женщине вообще было не обязательно. el hecho que ellos solos, los padres de Jesús, vinieron, la madre de Jesús también vino, que las mujeres no tenían la obligación de hacerlo. Идут каждый раз в храм, Y ellos van cada vez al templo, говорит еще о том, eso dice что они очень уважаемая семья. que era una familia de mucho respeto. И раввины их знали, Y los rabís ya conocían esta familia. и поэтому они с ним беседовали. Y por eso tenían conversación con él. Дальше. Ну, Seguimos. конечно, мы видим с вами в жизни Иешуа, как он многократно на праздники приходит в храм. Nosotros vemos en la vida de Yeshua como él muchas veces viene en el templo en diferentes fiestas. В 5 главе Евангелия от Иоанна, мы не будем сейчас читать Мгм. текст, No vamos a leer, pero en Evangelio de San Juan, en el capítulo 5, мы видим, что на праздник Пятидесятницы Иешуа приходит. vemos que en la fiesta de Pentecostés él viene a Jerusalén. Там, правда, не указывается название праздника, но он приходит к овечьим воротам, а туда приходили только, чтобы жертву купить. Entonces él viene a la puerta de ovejas y solo se presentan en aquella puerta para comprar algún animalito para hacer sacrificio. Вы, кстати, знаете, в чем особенность праздника Пятидесятницы?
¿Sabéis qué peculiaridad tiene la fiesta de Pentecostés? Мы, верующие Нового Завета, знаем, что Дух Святой сошел в Пятидесятницу. Nosotros que somos de los creyentes del Nuevo Testamento sabemos que vino el Espíritu Santo А sobre los почему именно в discípulos. Пятидесятницу? ¿Pero por qué aquel día? Нет. А почему не на Кущи? Про Кущи еще будем говорить. Праздник Пятидесятницы El día de la fiesta de Pentecostés, 7 раз по 7, 7 veces por 7 50-й день. es el día 50. А если 7 раз по 7, 50-й год, это что? Y 7 veces por 7, si contamos los años, А юбилейный год это что? es el año de jubileo. Свобода. Y este año de jubileo significa libertad. Это у любого еврея в голове юбилейный Cada год. judío en su mente entendía que el año Это de jubileo полная, окончательная свобода. es una libertad completa. И знаете, что самое тяжелое для меня сейчас? ¿Y sabéis lo que es más complicado para mí ahora? Я не знаю ни одного письменного источника, No sé ninguna fuente который бы говорил о том, что хотя бы однажды 50-й год был соблюден. ninguna fuente oficial que nos diga que este año de jubileo se había cumplido. Наши como раввины completado. говорят в царстве Мессии. Nuestros rabís dicen en el reino de Mesías. Ну, значит так. Así será entonces. Они умнее меня, я им доверяю. Ellos son más sabios que yo confío en ellos. На Песах, на праздник очищения, избавления, En la fiesta de Pesach, que es la fiesta de liberación y purificación, во 2 главе Евангелия от Иоанна мы видим. en el capítulo 2 de San Juan nosotros vemos, На праздник постановления Кущ también en la fiesta de los tabernáculos, в 7 главе. en el capítulo 7, Праздник постановления Кущ празднуется, как вы знаете, 7 дней. esta fiesta de tabernáculos se celebra 7 días. Первый день – это праздничный день. Primer día es el día de la fiesta. Остальные дни – это не праздничные, полупраздничные их называют. Los otros días no es fiesta completamente. После 7-го дня есть 8-й, который не есть праздник постановления Кущи, но это самостоятельный праздник. Y después de estos 7 días de tabernáculos hay otra fiesta. Al Вообще, día знаете, что в octavo. Библии есть такой праздник, который называется «Восьмой остановись»? Que en la Biblia hay una fiesta que se llama como que el día octavo párate. Это праздник, установленный самим Богом. Y esta fiesta establecida por el Señor. Он лично сказал Моисею Él ha dicho a Moisés праздновать этот день. que tenía que celebrar este А мы, día. люди, изучающие Священное Писание, даже понятия не имеем, что он есть. Y nosotros, los que somos estudiosos, que escudriñamos la palabra, no sabemos que existe esta fiesta. Именно в этот день на нас напали, 7 октября. Este día nos atacaron el día 7 de octubre. И знаете что? Y sabéis que Вот мне эта история напоминает историю из книги Пурим, из книги Эсфирь. esta historia me hace pensar en la historia de Esther, del libro de Esther. Когда Аман, он же не понимал, как работают духовные законы. Amán no entendía los principios espirituales. Он там жребий бросал, там какая-то колдунья вокруг него крутилась, которая ему там с этим помогала. Él echaba suerte que había una bruja que le ayudaba en estos asuntos. И он менял атаку свою раза 2, наверное. Él cambiaba sus estrategias como 2 veces. Люди, которые спланировали операцию 7 октября, они ничего не понимают в духовном смысле. Y la gente que planeó este ataque el día 7 de octubre no entiende nada de los principios espirituales. Чтобы их атака имела успех, нельзя было выбирать этот день для атаки. No tenían que haber elegido este día para que su ataque tenga éxito. Потому что если ты знаешь, что это такое, Porque si tú conoces, sabes qué это día es очень плохой este. день для атаки на Израиль. Este era el peor día para любой день atacar плохой, a да? Israel. Cada día es No. malo para atacar a Israel. Но даже я мог бы дать пару
советов грамотных в этом смысле. Incluso yo podría dar un par de consejos. Естественно, не стану этого делать No lo никогда. voy a hacer. Да. И чем знаменит праздник постановления Кущи? ¿En qué punto es famoso esta fiesta de tabernáculos? Да, да. Que esta fiesta la van a celebrar en el reino del Dios. Благодаря 14 главе книги пророка Захарии Como dice en Zacarías capítulo 14, мы знаем, что в царстве грядущего Мессии sabemos que en el reino de Mesías будет праздноваться праздник постановления Кущи. se va a celebrar esta Y все fiesta народ- de los tabernáculos. На самом деле, я думаю, там все будут праздноваться, но вот прямо, чтобы было написано, про Кущи написано прямо. Yo creo que se van a celebrar todas las fiestas, pero de esta fiesta se habla precisamente. Вы знаете, что религиозные евреи делают в праздник постановления Кущи? Видели? ¿Sabéis lo que hacen los judíos ortodoxos en esta fiesta? Знаете, что такое люляв? ¿Sabéis qué es lulav? Да. Это 4 растения. Que hay 4 plantas, Я не помню, пальма, ветвь, мирта, трог son и 4 четвертый. diferentes plantas, Ну, 4 растения. 4 diferentes plantas que se cogen. С растениями в руках, с этими, совершается особая молитва. Entonces con estas plantas en las manos se hace una oración. При этом этими вот растениями совершается потрясение. Entonces no solo orar para hacer unos movimientos también con estas Ты plantas. трясешь в 4 стороны света, Haces así estos movimientos hacia 4 puntos, al sur, este, oeste, и вверх, и вниз. y también arriba y abajo. Почему? ¿Por qué? Потому что это царство грядущего Мессии. Porque es el reino de Mesías que viene. Это его царство. Es su И reino. оно не ограничивается этим миром. Y no se puede limitar por este mundo. Оно всеобъемлющее. Este reino es mucho más grande. Наш основной спикер Барух Корман написал книгу, которая называется «Царь грядущий». Nuestro rabí principal, Baruch Korban, ha escrito un libro que se llama, ¿cómo se llama? «Царь грядущий». Царь, который идет. El rey que viene. Это книга о тысячелетнем царстве. Este libro nos habla del milenio. Del Не уверен, reino что она milenio. есть на испанском, Yo no sé si este libro hay en español, но на русском есть. pero en ruso sí que hay. Можно мне написать, мы в электронном виде бесплатно Que присылаем. os puedo enviar en versión digital Мы ее gratuitamente. издавали в России несколько раз уже, в Израиле издавали. Que este libro salió un par de veces en Rusia, también en Israel. И вот очень важная мысль, которая в этой книге отражена. Y hay un pensamiento muy importante que habla en este libro. Это сложно говорить, потому что это все про будущее. Es muy complicado explicar porque todo esto se trata del futuro, lo que está por venir, Но по тем намекам, которые есть у нас, pero de las pistas que tenemos nosotros, мы можем уверенно говорить, что там, когда будет установлено царство, que cuando se hará este reino, milenio, изменения произойдут столь масштабные que habrán unos cambios muy grandes во всем, в людях, в en la gente, природе, en la naturaleza, в законах физики и мироздания. incluso en las leyes de física, también de existencia, habrán unos cambios a gran escala. Почему? ¿Por qué? Престол Божий с небес придет в этот мир. Porque el trono del Señor bajará aquí a esta tierra. Вы представляете, какие это вообще ¿Y изменения? sabéis qué cambios importantes pueden ocurrir? Итак, мы с вами видим, что Иешуа приходит на праздники Господни в Иерусалим. Заповедь выполняет. Vemos que Yeshua viene a todas las fiestas a Jerusalén, hace todos los mandamientos, А что cumple. касается, и это вопрос, а что касается праздников
которые не обязаны были приходить в Иерусалим. Y ahora os quiero hacer otra pregunta. ¿Y qué pasa con las otras fiestas que no era obligatorio presentarse a Jerusalén? Мы с вами находим, Nosotros encontramos а вот я не записал себе, где это, но неважно, что он приходит в храм на праздник Хануки. que Jesús viene al templo en una fiesta Hanuk. Это праздник обновления или освящения. Es una fiesta que es de renovación. Интересно, что это не обязан он был делать, Él no tenía obligación de presentarse en el templo en esta fiesta, но особо религиозные люди так поступали. pero la gente religiosa lo hacía. Это один момент. Es un momento. Второй момент. Otro, Когда вы читаете там, что он пришел в храм на Хануку, cuando nosotros leemos que él ha venido en el templo en esta fiesta, там написано Ханук. буквально «и ходил он в храме». Он не стоял на одном месте, а ходил туда-сюда. él no estaba parado en un solo sitio, él caminaba por aquí y por allá. И там были люди, которые его спрашивали: ну если ты Машиах, объяви уже себя. Y allí había gente que le preguntaban, si tú eres Mesías, entonces declárate. А почему ¿Por qué? они его об этом просят именно в этот момент? ¿Por qué esta gente le preguntaba a él en aquel momento? В древности люди, исследуя священные писания, в частности книгу Даниила, 12 главу, 9 стих, сделали вывод. En los tiempos antiguos, la gente cuando estaba escudriñando el libro de Daniel, entonces ellos han hecho una conclusión. И я сейчас не говорю, что это был правильный вывод, но он был. Yo no voy a decir que esta conclusión era correcta, pero sí que había una conclusión Что когда Машиах придет, que cuando vendrá Mesías, он войдет во святая святых, él entrará en el lugar santísimo. и с этого момента начнется эра Машиаха. Entonces, y desde aquel momento empezará la etapa de Jesús. Косвенно это подтверждается еще и тем, что Моисей, как вы знаете, только один раз он вошел во святая святых, Lo mismo que sabéis que Moisés solo una vez entró en el lugar santísimo и с этого начался период храма. y desde aquel momento empezó el periodo del tabernáculo. Он не был потомком Аарона, ему больше нельзя было туда заходить. Y luego él no tenía por qué entrar allí. Но вот так делали просто этот вывод, Esta conclusión hacían что Машиах придет que vendrá Mesías и зайдет во y святая святых. entrará en el lugar santísimo. Но вы знаете, он этого не сделал. Pero sabéis, él no ha hecho И вот esto. на тот момент этого En не aquel сделал. momento no lo ha hecho. Да. Потом к этому мы еще будем возвращаться. Y luego vamos a regresar a este tema. Итак, что еще показывает нам на страницах Священного Писания Иешуа как религиозного еврея? ¿Qué más podemos encontrar en las escrituras? Que Yeshua era un judío religioso. Евангелие от Матфея, 9 глава, 20 стих. Mateo 9:20. «И вот женщина, 12 лет, страдавшая кровотечением, подойдя сзади, прикоснулась к краю одежды его». Вы помните эту историю? Я не буду ее сильно... Y he aquí una mujer enferma de flujo de sangre desde hacía 12 años se la acercó por detrás y tocó el borde de su manto. No voy a explicar aquí esta historia, vosotros ya la conocéis. И вот здесь у меня к вам вопрос. Y aquí ahora tengo una pregunta. А почему женщина прикоснулась к краю одежды? ¿Y por qué la mujer solo tocó el borde de su manto? Она была нечистая, тогда она вообще не имеет права к нему прикоснуться. Не имела права? Ага, хорошо. Сейчас мы по-еврейски будем объясняться. А возможно, так сработала ее вера. Она же сама сказала, я хоть прикоснусь к его одежде. Но это не отменяет того факта, что если она прикоснулась к его одежде, одежда нечистая, он нечист, он не может совершать служение. А там вопрос именно в нечистоте.
Прикосновение к цицит, как бы, заповедь. А почему цицит? Уж, ну, выручай своих. Я возьму талит, да? На краю одежды. En el borde del manto Я вернусь, чтобы не было. Цицит. hay estas trenzas. Bueno, А что такое цицит? ¿y esto qué quiere decir? Цицит – это заповедь. Estos son mandamientos. Заповедь невозможно испортить. Que este mandamiento tú no lo puedes estropear. Это трудно будет перевести, Да. да? Я понимаю. Заповедь можно нарушить, Puedes incumplir а испортить mandamiento, нельзя. pero no puedes estropear mandamiento. Это единственное место, докоснувшись до которого она не могла сделать его нечистым. Este era el único lugar donde ella sí que podía tocar a Jesús y no hacerlo como inmundo. Sí. Теперь, а почему она, откуда взялась у нее в голове мысль, ¿De dónde le vino este pensamiento a esta mujer? что если она прикоснется к краю одежды, Si ella цицит, toca el borde de su она, manto, возможно, исцелится. Откуда у нее эта мысль ella появилась? puede que tenga sanidad. ¿De dónde le vino este pensamiento? А? А почему? Вот чтобы поверить в какую-то идею, надо выстроить логическую цепочку, правильно? Para que tú tengas fe tienes que tener ¿Что? como varios pensamientos lógicos. Услышать, может быть, нужно, но тут на самом деле цепочка намного проще. Нет. В древние евреи считали, Los judíos en la antigüedad, ellos pensaban что цицит праведника que este tzitzit del justo может исцелить от болезни. puede sanar a uno enfermo de su Это не enfermedad. была очень распространенной точки зрения, но она была. Este no era muy común, pero sí que pensaban así. Больше того, сегодня в Цфате есть праведники, Incluso hoy hay unos justos, ортодоксальные евреи, los judíos ortodoxos, которые каждый раз после того, как они читают молитву об исцелении, que cada vez después de leer la oración por sanidad, они отрезают свои цицит ellos cortan una parte и su посылают manto болящим, y envían esta parte a la persona que está с enferma. надеждой, что в заслугу этого праведника больной будет исцелен. Y con la esperanza que este enfermo puede obtener su sanidad. Это как практика у Павла была тоже, да? Да. Справедливость, а? Она же слышала еще о Иисусе. Это же не просто для нее был случайный камень. Безусловно. Но, понимаешь, когда ты живешь в этой парадигме, Ella escuchó de Jesús. вот он идет, великий праведник. Ella ha visto a este maestro До чего que дотронуться? caminaba, Просто он станет нечистым. que no lo podía tocar así por así. А я дотронусь до цицит. Говорят, это исцеляет. Por eso ella pensó, voy a tocar solo el borde de su manto y así voy a obtener И mi ему sanidad. вред не нанесу. Ведь не нанесла, он почувствовал, что сила, но нечистота не пришла. Y por eso ella sabía que no iba a ser inmundo a Jesús, pero ella era la única manera que ella podía obtener su sanidad. И мы можем сказать, как многие проповедники говорят, что он был божественен, поэтому это не могло ему ничего навредить. Можно. Hay otro punto de vista que dice que como él era santo, no le podía perjudicar nada. También podemos Это suponer как раз пример, когда люди, не зная, Es un ejemplo cuando la gente no sabe, придумывают что-то новое. pero inventan algo nuevo. А я говорю, а зачем мне новое, если я знаю? Y yo digo, ¿para qué voy a inventar algo nuevo si yo ya conozco cómo funciona? Ну люди какие умные там были, 3000 лет сидели, писали. Pero la gente muy sabia estaba allí hace 3000 años que escribían las escrituras. Мы позже, я время не вижу. Что у нас со временем? У нас час прошел. Час прошел? Я еще успею. Так. Мне это нужно будет. Вот это глобальная трагедия
современного христианства. Es una tragedia global del cristianismo hoy en día. Это не началось вчера, Eso no empezó ayer, но когда христианство принимало решение выбросить из себя все еврейское, cuando los cristianos tomaron esta decisión de sacar todo lo que proviene de judíos del cristianismo, вместе с водой выплеснули и младенца. ellos sacaron junto con las aguas, también sacaron al niño. Почему? ¿Por qué? Потому что к тому моменту En aquel momento, уже много веков muchos siglos, очень умные люди la gente que era muy sabia, решили проблемы, ellos solucionaron los problemas которым людям новым пришлось решать по-новому. y la gente nueva que venía tenía que solucionarlo de nuevo, estos mismos problemas. Вот мы вчера трапезничали, Ayer estábamos comiendo juntos и я рассказал, в иудаизме существует то, что называется иерархия заповедей. En Hebreos tienen su jerarquía de los mandamientos. То есть все грехи одинаковые, да, все это Todos los мерзость. pecados son iguales, Но когда человек сталкивается с ситуацией, pero cuando una persona tiene una situación, чтобы, например, ради соблюдения одной заповеди нужно нарушить другую, para cumplir un mandamiento, tú tienes que incumplir el otro mandamiento, ты должен уметь выбрать. tienes que saber elegir bien. Например, в этой стране Por ejemplo, en este país, евреев заставляли креститься los judíos se tenían que bautizar, под страхом смерти. porque si no, un castigo de la muerte. И евреи шли на это. Y los judíos iban y lo Pues- hacían. Почему? ¿Por qué? Потому что по этой иерархии заповедей Porque en esta jerarquía de mandamientos есть только 3 вещи, которые человек не может сделать ради спасения своей жизни. solo hay 3 cosas que una persona no puede hacer para salvar su propia vida. Он не может похулить Бога, No puede decir blasfemia al Señor, он не может прелюбодействовать, no puede cometer adulterio и он не может совершить предумышленное убийство, то есть спланированное убийство. y no puede planificar para matar a una persona. Поэтому, когда к евреям пришли и стали сказать, и сказали, или ты принимаешь, а тогда же, вы понимаете, это уже язычество в полный рост было, да? Или ты принимаешь христианство, или мы тебя убьем. Entonces, cuando vinieron así a los judíos y les han dicho, oh, tú te bautizas y aceptas cristianismo, si no te matamos, Им даже думать не надо было об этом. los judíos no tenían que pensar 2 veces. И когда сегодня я слышу, как христианство там задается какими-то вопросами, пытается решить проблемы какие-то, поведенческого Y характера, cuando yo escucho hoy en día que los cristianos intentan resolver unos problemas del comportamiento, мы это 1500-2000 лет назад закрыли, nosotros Esta ya tema. hemos cerrado estos temas hace 2000 años. которые сегодня в некоторых странах поднимаются. Que incluso hoy en día en algunos países todavía siguen teniendo estos problemas. И у меня, как у человека думающего иногда, Y yo como persona que pienso de vez en cuando, возникает вопрос, tengo una pregunta. а что я должен взять вот это непонятно кем придуманное ¿Por qué yo tengo que coger esto que alguien ha inventado и вместо того, чтобы взять то, что мой отец, мой пращур далекий сидел вот и писал там. en vez de coger lo que mis padres, mis antecedentes ya lo tenían y escribían? Во-первых, я знаю этих, они умнее. Primero, yo les conozco, son más sabios А во-вторых, это все-таки родня. y seguro que son mi familia, mis antecedentes. Вы же знаете, иудаизм, это каждое поколение празднует исход из Египта на Песах, как будто это мы вышли сейчас из Египта. Cada generación celebra salida del Egipto como que si fueran ellos que han salido del Egipto. Это любимая тема моих шуток.
Es mi tema favorito para Я hacer ни las в чем bromas. себя от своего народа не отделяю. Yo no me voy a separar de mi pueblo en ningún modo. Это я в пустыне на Моисея роптал. Era yo que murmuraba contra Moisés en el desierto. Это я возле креста кричал «Распни». Era yo que estaba allí en los pies de Cristo y decía, crucifícale. Но это и мне обещали землю от реки Египетской до реки Ефрат. Pero para mí también me daban estas promesas, entregarme la tierra de un río Egipto hasta el otro río Efrat. Вот дайте мне мой кусок земли и все. Y por eso quiero mi tierra prometida. Ни в плохом, ни в хорошем, ни в чем не отделяюсь. Entonces yo no me voy a separar de mi pueblo ni en lo malo ni en lo bueno. И это же тоже, смотрите, в современном протестантизме акцент всегда делается на личном спасении. En el protestantismo moderno siempre hay acento en la salvación personal. И первый шаг, он личный. Y claro, primer paso es paso personal. Но невозможно потом, отделившись, жить. Pero luego no puedes vivir tú solo, es separarte de otra gente. Из Египта вышли Del Egipto salieron, далеко не все евреи. no todos eran judíos los que salieron del Egipto. В Торе есть намек на то, что вышла только 5-я часть. En Torá nos dice que solo una quinta parte de los judíos salió. И с ними вышли еще некоторые неевреи. Y con ellos salieron unos que no eran judíos. И я всегда задавал этот вопрос. А Я- сколько было тех, кто не вышел? Y yo siempre me he preguntado una pregunta, ¿y cuántos eran los que no salieron del Egipto? Вот те, которые вышли, они поверили. Los que salieron, ellos creyeron. Моисей им сказал: ребята, Moisés les ha dicho, chicos, кровью помажьте, чтобы ангел не вошел. con И la sangre poned en la puerta y así el ángel de la muerte no pasará por vuestras casas. ночью быстренько бежим. Y por la noche nos escapamos rápido. Им уж поверили. Ellos le creyeron a Moisés. Каждый должен был сделать этот первый шаг. Cada uno tenía que hacer este primer paso. Но дальше это народ. Pero luego ya son un pueblo. Происходит с одним, касается всех. Si algo pasa a una persona, esto perjudica a todos. Что, все хотели золотого тельца построить? No todos querían hacer este becerro de oro. Нет. No todos. Левиты стали с мечами. Entonces allí habían unos levíticos que estaban allí con las espadas. Аарон сказал: все, не могу уже, пусть Моисей приходит, разбирается. Сделали им тельца. Aarón se había rendido, ha dicho, no puedo hacer nada con este pueblo, entonces hazles este becerro de oro. Значит, хотели там несколько их там, кто хотел. Había unas cuantas personas que querían. А сколько тысяч погибло, помнит кто-нибудь? ¿Os acordáis cuántas personas han muerto allí? 3000 в тот момент. Да? Это после Билама погибли 14 тысяч. Да? Ну, я цифры плохо запоминаю. 3000 personas luego murieron a causa de este. Дальше. Мы с вами читаем Евангелие от Луки, возвращаемся. Luego vamos otra vez a San Lucas. Я так куда-то ушел от темы. Que yo me Перерывчик и сделайте потом. А давай, правда, да? Я... Для переводчика, для вас. Да, мне вас жалко. Vamos a hacer una pausa, un descanso. Слава Господу! Спасибо большое за первую часть. Дорогие мои, у нас будет 20 минут перерыва. Tenemos 20 minutos de pausa. Священного Писания, которое, ну, я уже не буду тут, как мы видим, что Иисуса встречают как раввина всегда, да, вы знаете. Quiero Это- hacer unos ejemplos en las escrituras. Sí, ya sabéis cómo saludan a Jesús como rabí. И он сам говорит: я учил открыто и в храме, и в синагогах, и Él dice que никогда yo не estaba прятался. enseñando en el templo, en las sinagogas, nunca me escondía de nadie. То есть вы понимаете, это значит, что за ним был определенный авторитет. Que él tenía una cierta autoridad. Я, кстати, должен сказать вот какой момент. Tengo que decir una cosa.
Вы знаете, что в древности были течения, там, саддукейское, фарисейское, Que там, sabéis, en los tiempos есеи были. antiguos habían saduceos, fariseos. А вот вопрос, как вы думаете, к какому из них относился Иисус? Y una pregunta, ¿cómo vosotros pensáis? ¿A qué, de qué denominación era Jesús? Si era fariseo, saduqueo. К одному фарисею. Аргументируй. Саддукеи, они были более такие закрытое общество. Наоборот, Ну, я бы аргументировал немножко по-другому. Саддукеи минус сразу. Почему? Потому что саддукеи это не верили в воскресение из мертвых. Да. Sí, a los saduqueos no podía pertenecer porque los saduqueos no creían en la resurrección. И они не принимали пророческие книги, как вы, возможно, Y por знаете. eso ellos no aceptaban unos libros proféticos de las escrituras. А вот если мы примерим к нему фарисейский образ, что получится? Y si, por ejemplo, aplicamos la denominación de los fariseos, Мы очень часто совершаем ошибку. muchas veces nosotros erramos Мы читаем критику в адрес фарисеев со стороны Иисуса. que nosotros leemos toda la crítica que Jesús decía dirigiéndose a los fariseos И забываем, он не критикует их учение. y nos equivocamos porque Él no critica las enseñanzas de los Он fariseos, критикует их поступки. Él critica sus hechos, Главное – лицемерие. que lo más importante es que eran hipócritas. Не знаю, дойдет ли, но у меня есть в материалах, что как Талмуд критикует лицемерие. Que en Talmud nos habla de hipocresía. Так Иисус еще слова подбирал. En Talmud habla mucho más fuerte de hipocresía, que si miramos a Jesús, Él lo hablaba mejor. Он верит полностью в Священное Писание. Que Jesús cree en las Escrituras, Он верит в воскресение из мертвых. Él cree en la resurrección, Он верит в пришествие Машеха. Он Машех, да? Él cree en la venida de Mesías, porque Él es Mesías. Допустим, если пытаться его с есеями сравнить, ну те пустынники, он так не делал. Y había otra denominación, y Jebusei, ellos vivían en los desiertos, Él no vivía en un desierto. Про него говорят, вот пришел человек, который ест и пьет вино. Porque a él también le criticaban, Никак не decían пустынник. que ha venido un hombre que comía y bebía, no vivía en un desierto. Фарисейство – это была не партия какая-то или секта. Los fariseos no era un partido o una secta. Это был образ жизни. Esto era una manera de vivir. И если ты, то есть вот не так, что я повесил на себя табличку «фарисей», No es como me паспортный билет pongo, достал «фарисей». no es como me pongo un rótulo, soy fariseo, o el pasaporte fariseo. Такого не было. No, así no funcionaba. Человек жил так, La persona vivía de tal manera что люди, окружающие его, говорили, это Паруш, святой. que la gente que vivía alrededor de esta persona decían, esta persona es santa. Это образ складывался из внешнего вида, Que era la manera de vestir, из образа жизни, la manera de vivir, из его знаний священных писаний. el conocimiento de las escrituras. Да? Невозможно, так же, как раввины. Вот сегодняшний институт раввинов, это надо учиться, удостоверение получить и так далее. Lo mismo que rabís. Antes los rabís, ahora los rabís tienen que estudiar, luego reciben un certificado. В древности было не так. En los tiempos antiguos no funcionaba de esta manera. В древности, если нашлись люди, которые готовы тебя слушать, En los tiempos antiguos, si había una cierta cantidad de gente que querían escucharte, ты раввин. entonces tú ya eres rabí. К Иисусу приходят, говорят, учитель, где живешь? A Jesús le venían y le preguntaban, maestro, ¿dónde vives? А почему? ¿Por qué? Потому что ученики жили со своим раввином, учились у него поведению и слушали, чему он их учит. Porque los discípulos vivían con Jesús, le observaban, miraban su manera de vivir y le imitaban y así aprendían. Ему Иосиф Ариматфейский что говорит? Не Иосиф Ариматфейский, Никодим что El говорит? Nicodemo, cuando viene a Jesús, ¿qué le dice? Ты учитель от Бога. Tú eres el maestro de lo alto, del Señor.
Потому что это было видно по его поведению, porque se veía desde su по его comportamiento, одежде, desde su ropa по тому, как он учил. y como él enseñaba. Два момента, на которые я еще обращу наше внимание, и мы перейдем как бы, даже три, наверное, к следующей теме. Un par de momentos, dos, tres momentos que yo quiero que os fijéis. Все это к тому, насколько важно смотреть на Священное Писание еврейскими глазами. Que es muy importante leer las escrituras con los ojos de los judíos. Например, Por ejemplo, я всегда задавался этим вопросом, когда в семинарии учился. yo Там, siempre me preguntaba cuando estaba estudiando en los seminarios, на Рождество. en Navidad, Все время эта история с волхвами. siempre esta historia de los Reyes Magos. И у меня всегда был простой вопрос. Y yo siempre tenía una pregunta muy sencilla. Зачем языческим колдунам, магам ¿Para qué estos reyes magos paganos, царь иудейский? para qué ellos necesitaban un rey Ну вот judío? мне сейчас скажи, царь Ханты-Мансийский родился. Por ejemplo, alguien me dice que nació un rey por allí. И что? ¿Y qué pasa? Ну какая мне разница? A что mí он no me родился? importa que allí, por allí nació un rey. Что мне до этого? ¿Qué tengo que ver yo con esto? Но если мы задумаемся над тем, Pero si nosotros pensamos что эти люди que esta gente, могли быть евреями, ellos podían ser judíos, с вавилонскими, да, живущими в Вавилоне. Они, вы же знаете, что весь еврейский календарь, он строится на наблюдениях за звездами. Sabéis que todo el calendario judío está estructurado de esta manera, que ellos observaban las estrellas y así han hecho su propio calendario. Когда шаббат начался, когда шаббат закончился, когда праздник начался, когда праздник закончился, когда утренняя молитва, когда вечерняя молитва. Это все наблюдение за звездами. El comienzo de Shabbat, cuando se acababa el Shabbat, también las fiestas, el comienzo y el final de las fiestas, todo esto viene de la observación de las estrellas. И слово, которое там используется для... это греческое слово, да? Y ellos utilizan una palabra que viene del griego, Оно может переводиться как который за звездами наблюдает. astrólogo, Астроном, да, может переводиться так. y se puede traducir como astrónomo. Теперь, а если они были евреями, Y si, por ejemplo, estos reyes magos eran judíos и они увидели звезду, y han visto una estrella, а lично я верю, что это не было там какая-то комбинация звезд на небе, а это было действительно сверхъестественное явление, причем которое видели не все. y yo creo que esto no era una combinación rara de las estrellas allí en el cielo, yo creo que era una señal claramente del Señor. То они, как люди, которые знают Священное Писание, ну, как минимум Тору, Entonces ellos, que personas que sabían, conocían la Torá, что должны были вспомнить? ¿qué se acordaron? Пророка Валаама. Ellos se acordaron del profeta Balaam, Взойдет звезда от Иакова. que se levantará una estrella del Из tribu de Jacob. древних времен этот текст толкуется как говорящий о грядущем Мессии. Y siempre se ha interpretado esta cita bíblica como del Mesías que viene. Кстати, посмотрите на канале мой урок по поводу Валаама. Os invito a mirar mi lección en el canal YouTube que habla del profeta Balaam. Это уникальнейшая личность. Es un personaje único. Вообще на страницах Торы очень мало что говорится о Мессии. En Torah hay muy poco que se habla de Mesías. В основном информация о грядущем Мессии, она у пророков. Normalmente de Mesías hablan solo los profetas. Исаия, Иеремия, очень много. Todos estos profetas, Isaías, Jeremías, hablan de Mesías. И одно из самых ярких пророчеств именно на страницах Торы Y una cita bíblica que nos ilustra de manera muy obvia en Torah принадлежит ненавистнику еврейского народа y pertenece a una persona que odiaba el pueblo judío, Валааму. el profeta Balaam. Представляете масштаб этой личности? ¿Os podéis Не imaginar? буду, на канал, пожалуйста.
No os voy a explicar. Si queréis, lo podéis mirar en nuestro canal YouTube. Ну, это, к слову сказать, не сегодняшняя тема, но Este tema no lo vamos a tocar hoy. это как человек, который может быть весьма близким к Богу, Este es un ejemplo como una persona puede estar muy cerca del Señor, и в результате стать богопротивником. pero en el resultado convertirse en una persona que blasfema al Señor. Вот это история Валаама. Esto es su historia. Вы знаете, что когда Иисус умирал на кресте, 23 глава Евангелия от Луки, 46 стих, возгласил громким голосом, сказал: «Отче, в руки Твои предаю дух мой», и сие сказав, испустил дух. Todos sabéis esta cita bíblica que nos habla en Lucas 23:46, cuando Jesús murió en la cruz y dijo: en tus manos entrego mi espíritu. Возможно, вы знаете, что это цитата из 30-го псалма. Es una cita de Salmo 30, И с древних времен de los tiempos antiguos. в Израиле считалось, En Israel se consideraba что великие мученики que todos los que sufrían, умирают с этими словами на устах. que todos los que se mueren por el Señor, entonces ellos se mueren diciendo estas palabras en su boca. То есть евреи, которые услышали эти его слова, Los judíos que han escuchado estas palabras que dijo Señor, должны были сделать вывод. ellos tenían que haber hecho una conclusión. Это великий мученик Божий. Esta era una gran persona que sufría por el Señor. Еще один эпизод. Otro momento, Евангелие от Иоанна, San Juan, 20 глава, capítulo 20, с 6 по 7 стих, по 8 стих. del versículo 6 hasta el versículo 7. Вслед за ним приходит Шимон Петр и говорит, и входит в гроб и видит одни пелены лежащие, и плат, который был на голове его, не с пеленами лежащий, но особо свитый в другом месте. И тогда вошел другой ученик, прежде пришедший к гробу, и увидел, и уверовал. Luego llegó Simón Pedro tras él y entró en el sepulcro y vio los lienzos puestos allí y el sudario que había estado sobre la cabeza de Jesús, no puesto con los lienzos, sino enrollado en un lugar aparte. Entonces entró también el otro discípulo que había venido primero al sepulcro y vio y creyó. То есть приходит Петр, видит картину, Viene Pedro, ve todo el cuadro, тела нету, no hay cuerpo, лежат пелены, hay lienzos лежит плат, y hay sudario про который написано особо свитый, que estaba allí enrollado en un lugar aparte, который был на голове его. que estaba antes en su cabeza. И увидев эту картину, Y cuando él vio todo este cuadro, Петр делает выводы, Pedro hace una conclusión и эти выводы таким образом комментируются здесь. И увидел, и уверовал. él vio y creyó. Esta era la conclusión. А почему он, увидев эту картину, уверовал? И во что он уверовал? Cuando vio, ¿en qué creyó? Воскресенье, хорошо. Creyó Каким en la образом resurrección. эта картина говорит о том, что произошло воскресенье? Была же версия унес садовник, была же версия там ученики унесли. Почему, увидев эту картину, Петр делает вывод, что Иисус воскрес? Porque viendo todo esto, Pedro hace la conclusión que Jesús ha resucitado. Podría haber pensado que el jardinero llevó su cuerpo o ha desaparecido de alguna otra manera. Одежда не была сшита, он был заматан полностью. Совсем. Ну, он был в пеленах, но они же лежат там, а при чем здесь, ну и что, не разматанный? Каким образом этот факт говорит о его воскресении? Такое толкование, что это означало, что работа сделана. Когда как случай. Я не знаю такого толкования. Ну, оно мне я его не понять не могу. Калина. То, что она говорит про головновод, который особо скучный, говорит о завершении. То есть плотники, которые в свое
своевременно заканчивали работу, особо скручивали свой головной Че убор. только язычники не выдумают. Bueno, voy a traducir un poco, que hay diferentes versiones, que por ejemplo este sudario enrollado quiere decir que el trabajo está hecho, pero no es esta la versión. А глубина-то какая? Да глубина-то какая, да? Языческий. Ваши литоши. Давайте к нашим еврейским делам. Vamos a escuchar aquí cómo lo interpretan los judíos. По традиции, Según las tradiciones, талит, talit, с которым человек всю жизнь молится, que una persona lo utiliza siempre para orar, когда он умирает, cuando se muere, обматывают его вокруг головы, так же, как это делается в некоторых общинах на молитве Шма Исраэль. entonces este talit enrollan en la cabeza de la persona que ha muerto. Lo mismo hacen cuando una persona está orando. Плат, который был на голове его, Entonces este sudario que estaba encima de su cabeza, теперь, а что значит особо свитый? ¿y qué quiere decir? Que estaba enrollado en un lugar aparte. Не пользуйтесь талитами, да? No utilizáis talit, Я ¿no? сам так сильно не пользуюсь, поэтому. Yo tampoco lo utilizo mucho. Летом не пользуйтесь. Талит нельзя сложить, как придется. Talit no se puede enrollar de cualquier manera. Талит должен сложен быть особым образом. Talit tiene que estar enrollado en una manera específica. Один из ключевых моментов в этой складке De un momento clave en este proceso de цицит enrollo de должны talit. оказаться вместе. Entonces, estos tzitzit tienen que estar juntos. И когда вы увидите еврея, идущего по улице с талитом, Y cuando veis a un judío caminando por он la будет нести calle так. y caminando con su talit, lo va a llevar así, de esta manera. Почему? ¿Por qué? В чем главное назначение цицит? ¿Para qué sirve este Напоминать о tzitzit? заповедях. Es un recordatorio de los mandamientos del Señor y por eso hay que llevarlo así. Теперь, Ahora, ни женщины, ni ни mujeres, ni язычники, paganos, ни садовник, ni jardinero, никто не знает, как складывать талит. nadie sabe cómo hay que plegar a talit. Даже я пользуюсь талитом, но мне нужно думать. Incluso yo Как que его сложить? utilizo talit, pero tengo que pensar cómo lo tengo que А plegar. вот тот, кто с ранних лет Pero la persona que desde Каждый su день niñez, cada día, это делал, lo hace, он даже не думает по-другому его складывать. no tiene ni pensar cómo plegarlo. Он просто складывает. Solo lo plega Вот все, вот теперь я его могу в сумочку специальную. así de esta manera. Ahora lo puedo poner en un Y домой. bolso y llevarlo. Поэтому для Петра не было вопроса, Por eso para Pedro no se le podía ocurrir otra кто это versión сделал. de quién lo ha hecho. Это не без вариантов. No había otra posibilidad. И он увидел вот это, Él ha visto он esto понял, y ha dicho, это мог сделать только Иисус. solo Jesús lo podía haber hecho. А значит, он воскрес. Entonces quiere decir que Él ha resucitado. Поэтому увидел и уверовал. Por eso Él vio y creyó.